Всем привет! С вами Алла. Итак, давайте посмотрим, какая женщина хочет с вами свидания. Кто у меня впервые на канале, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии и выбирайте колоду, которая вам больше нравится. Это будет первый вариант, это будет второй. Напоминаю, что общий расклад – это не истина в последней инстанции. Это подсказки от Вселенной. Это гадание для 1000 людей. Поэтому воспринимайте это больше как подсказки для того, чтобы лучше разобраться в своей ситуации. Но если вы хотите конкретно для себя узнать, то это уже обращайтесь за личным гаданием. Поэтому не делайте никаких кардинальных выводов по общему гаданию. Очень надеюсь на вашу осознанность. Итак, первый вариант. Первый вариант подойдет для тех, кто, во-первых, огненная стихия, это овны, львы, стрельцы. Во-вторых, если вы мужчина решительный, инициативный, такой, знаете, властный, самодостаточный, но можете быть авторитарный. По характеру такой, знаете, можете быть грубым, резким, очень даже эмоциональным, но при этом душа компании, веселый, заводной, можете быть очень чувственный мужчина. Так, в первом варианте здесь отношения новые. Это не про жену, и это не про любовницу. О, смотрите, какая парочка вышла хорошая. Король и королева жезлов. Это новые отношения. Здесь подойдет для тех, у кого потолок, вот просто потолок, это год, но вы не на постоянной основе здесь встречались. Здесь могли быть какие-то расставания, здесь могло быть то, что вы разъезжались, были какие-то причины, по которым вы какое-то время могли быть не вместе. Но если посчитать ваши отношения в целом, то их можно назвать новыми. Здесь люди не жили вместе, детей здесь нет в первом варианте, здесь нет быта. Здесь отношения такие достаточно легкие, радостные. Это когда люди еще ничем не обременены особо. То есть нет каких-то обязательств друг перед другом. Ну, вот нам с тобой просто классно вместе, и мы с тобой вместе. Здесь никто никому не давал никаких обещаний, никаких гарантий. И, как я уже сказала, здесь люди расставались. Но расставались не по своей причине, не по своей воле, а больше из-за каких-то внешних обстоятельств. Женщина здесь на самом деле, смотрите, влюблена. Здесь женщина к вам испытывает очень такие яркие эмоции. Я бы сказала так, это не любовь, это влюбленность. Но это тоже очень приятное, очень классное чувство. И именно из влюбленности, если правильно выстраивать отношения, если люди друг к другу подходят, то из влюбленности дальше это может все перерасти в любовь и уже в классное перспективное отношение. У женщины на сейчас к мужчине новая волна эмоций.
У кого-то здесь про то, что появилась возможность встретиться. Или если вы разъезжались, то появилась возможность теперь вернуться в тот город, откуда вы уехали. В общем, появилась возможность опять вернуться в эти отношения и, по сути, как бы их, ну, не то что обнулить, но эти отношения, знаете, как бы начать сначала, назовем это так. Потому что однозначно здесь что-то мешало эти отношения полноценно развивать. Может быть, кто-то уезжал по работе в другой город. Может быть, у вас были настолько частые командировки, что ну, невозможно было находиться нормально в отношениях. И у многих, кстати, может отыграться вот на этом фоне, что было много командировок. Десятка мечей. То есть вы могли из этого ссориться. Женщина здесь могла на вас обижаться очень сильно из-за этого. И все ваши вот эти ссоры, расставания, они могли как раз быть связаны с тем, что кто-то из вас выбирал какие-то другие приоритеты, а не отношения. То есть это могла быть работа, длительные командировки, и вот из-за этого отношения трещали по швам. Но если это все отставить в сторону и посмотреть на отношения, вот на чувства женщины, то, конечно же, здесь и есть чувства. Здесь женщина хочет быть с мужчиной. Здесь женщина, давайте спросим, ты на перспективу думаешь? Или больше на здесь и сейчас? А вы знаете, вы для нее какой-то кот в мешке. Здесь на вопрос, думаешь ли ты про перспективу, здесь, знаете, вот если бы она могла сказать, то она бы так сказала. А как на тебя строить перспективы? С тобой же, в принципе, ничего нельзя планировать, и на тебя нельзя рассчитывать. То ты есть, то тебя нет. Ей бы хотелось планировать и строить какое-то будущее с вами, но почему-то она вас, мужчину, она воспринимает, ну, как такого, знаете, не то чтобы ненадежного, а скорее мужчина, у которого жизнь не совсем зависит от него. Назову это так. У мужчины однозначно есть что-то такое, вот, что он не совсем себе принадлежит. Я не знаю, что это. Расклад общий, поэтому тут думайте сами, что это. У кого-то это работа, у кого-то, может быть, дети от предыдущих браков, у кого-то, может быть, родители. Ну, то есть тут все что угодно может быть. И по этой причине женщина считает, что она очень хочет строить отношения и перспективу строить с вами, и думать с вами о будущем. Но как будто мужчина здесь немножко подвешенный в воздухе. Вот как будто жизнь ему не совсем до конца принадлежит. Поэтому, ребят, в принципе, первый вариант здесь очень хороший. Здесь просто мужчине нужно как-то стать более свободным, что ли. Чтобы он сам смог самостоятельно распоряжаться своей жизнью. И этой женщине дать, ну не то чтобы гарантии. Гарантии никто дать не может. Ну как бы возможность видеть перспективы, строить будущее, планировать будущее. В принципе, расклад позитивный. Вот так, единички. Кому понравился расклад, кто себя узнал в общем раскладе, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. А мы переходим к двойкам. Так, тут молчат.
Ой, еще и аркан повешенный. Тут давно молчите. Тут двойки не общаются. Женщина до сих пор на вас злая. Неважно, сколько тут прошло времени, хоть пару лет. Женщина здесь вас не простила до сих пор. Здесь до сих пор обижена на вас, злится на вас. Здесь женщина спустила на вас всех собак и кошек. И во всем, вот, вы знаете, как во всех своих проблемах, здесь женщина обвиняет вас. Не знаю, что там у вас произошло. У всех тут будет свое, что-то разное. Суть здесь в том, что женщина считает, что вот из-за вас, из-за вашего поведения вы расстались, что все ее проблемы, которые есть сейчас, это все из-за вас. Ну, как бы женщина как-то вот не попустила ее, скажем так. И тут не важно, сколько прошло времени с момента вашего молчания. Больше всего сейчас женщину злит то, что вы не выходите на связь. Знаете, такое ощущение, что вот она винит в том, что произошло, вас, и считает, что ну раз ты сам накуролесил, значит ты сам должен это разруливать. А получается, что мужчина молчит. И ее это еще больше раздражает. Ну, типа, если бы ты хотел помириться, то ты бы вышел первый на связь. Сам начудил и сам молчишь. Вот как бы вот это ее больше всего злит. Какие у тебя чувства? Ой, тут война с вами. Знаете, она постоянно ведет диалоги сама с собой по поводу вас. Типа, как она могла такое допустить, как она могла не рассмотреть. Ну, женщина здесь мысленно воюет с вами. Тут у вас война. Может быть, вы уже и забыли, отпустили, а она нет. Здесь женщина злопамятная во втором варианте. Очень много гордыни. Знаете, вот тут человек, который может годами носить обиды. Есть человек, который привык, что ну а я тут при чем? Как бы это же твои проблемы, а ты должен их разруливать. То есть вот есть люди, которые готовы идти навстречу, ну типа как бы, ну да, окей, там ты виноват, ну как бы, может быть, я там тоже как-то попробую сгладить то, что между нами произошло. Таких меньшинство, к сожалению, людей. Большинство вот как эта женщина. Вот надуются, обижаются годами, там, винят друг друга. Никто ничего не делает, все себя чувствуют жертвами, страдают и обвиняют друг друга. И кому-то этого становится легче. Никому. Но, тем не менее, вот женщина здесь себя чувствует жертвой и обвиняет вас. Здесь она ждет свидания, чтобы вы, даже не свидания, а скорее вашего появления. Типа ты должен появиться. Знаете, у нее как бы в голове не укладывается, как после того, что ты сделал, как ты можешь просто взять и замолчать. Типа в смысле. Вот как бы это не поддается ее логике. Ну, она для себя приняла решение, что она на связь выходить не будет, потому что она считает, что виноват мужчина. Знаете, вот те чувства, которые у нее были к мужчине, вот она их приструнила.
Назову это так. Она тут достаточно такая волевая женщина, упрямая очень сильно. Здесь из тех людей, знаете, которые будут грызть камень, но не пойдут просить прощения. Или там не пойдут мириться. Или вот будут грызть камни, но не пойдут искать компромисс. Вот тут такая барышня. Называется «Умру, но не сдамся». Ты вообще понимаешь, что это неправильно? Понимает. Она понимает, что у нее дурной характер. Тут, видимо, мать такая была или есть. Здесь это как унаследована черта характера от женщин. Так скорее как родовая какая-то карма, родовая система. Что вот женщины вот такие жесткие, такие, знаете, как воины. У женщины к вам чувства были. Но сейчас она их просто не то что похоронила, она их просто как заморозила. Типа вот пока не появишься, вот все, не хочу вообще никаких чувств к тебе думать. Знаете, как в Библии. В чужом глазу ты сучок видишь, а в своем глазу бревна не видишь. Ну вот здесь про то, что женщина не хочет думать про какие-то свои ошибки. Здесь она больше злится на ваши ошибки, здесь абсолютно неконструктивный подход к вашей ссоре. Ну, знаете, как я лично так считаю, если ты любишь человека, если он там ничего такого ужасного не натворил, ну, наверное, можно искать компромисс, а не молчать месяцами, а кто-то даже годами. Но вот есть люди, которые на чаше весов выбирают упрямство, а не любовь. Ну, что тут скажешь? Здесь женщина выбрала упрямство. Это, как говорится, ее выбор. Советы тут никакие давать не буду. Тут каждый сам решайте, что вам с этим делать. Потому что все вы разные, у каждого свои характеры, свои темпераменты и свое мировоззрение. Кто-то готов идти мириться, кто-то не готов. Кто хочет разобрать конкретно свою индивидуальную ситуацию, свою женщину, понять, как дальше лучше поступить, как себя лучше вести, обращайтесь ко мне за личной консультацией, за личным гаданием. Мои контакты на экране. Пишите мне в WhatsApp, Viber или Telegram. Я делаю расклады и плюс помогаю как психолог, для того, чтобы вы лучше понимали, как с этой ситуацией лучше взаимодействовать и как себя лучше вести. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии и всем до новых встреч. Пока.